Это идет кадет. Вас снимают скрытой камерой. Сегодня что-то задул ветер. Да, сегодня дует не на шутку, и мы вышли как раз против ветра. О, это только начинается. А что будет дальше, когда мы выйдем больше? Вот, лоцманский трап приготовили уже. Вот так сильно шумит ветер, даже тяжело говорить. Против ветра не пойдешь, не поспоришь. Пойдем ниже. Там попробуем снимать. Мы сейчас были на шлюпочной палубе. Опускаемся ниже, на везердек. Вот здесь у нас один пассажир. Невозможно. Лучше давай уберемся, уйдем в безопасное место. Опа! А тут на камне тишь да гладь, без вообще. И вкусно пахнет. Скажите что-нибудь для зрителей. Вам разрешили на съемку дали? Нет. Убираемся отсюда, пока не поколотили. Черт! Что? Посмотри, кто у нас в соседях. Шафаев. Шафаев, да. Вон там тоже идет тяжеловес.